Что, пойдем? Да. Это твой новый поводок, который подлиннее. Акир. Ты почуял еду, да? Ты мой лис. Да, Акира. Так все это и выглядит. Пойдем. Что ты уже нашел, Акира? Что ты там жрешь? Какое-то говно ешь. Хорош. Глянь, настырный, а. Акира, камон. Идем. Пойдем. Пойдем. Всем соседям ты уже понравился. Безумно. Пойдем. Топ-топ. Нам туда. Ты глянь, настырный, а. Акира, камон. Топ-топ. Пойдем, дрищ. Морда, попади в кадр, я тебя прошу. А? Я за тобой не успеваю. Понравились дубки. Молоденькие. Потопали? Птичек хочешь покушать? Да, наступила осень. Скоро шорох листвы заполонит наши уши. Пойдем, пойдем. Ты уже знаешь, что такое винтовка. Хорошо, что она работает на тебя. Не дергай меня, пожалуйста, друг. Ох ты, тяговое, а? Животное. Ира. Я слышал, вы любите грибочки для упоротости. А? На. Как тебе грибочки? А ну. Акира. А, это такие. Взрываются, которые грибы. Мур-мур. Какая гадость, да? Я ерунду какую-то предлагаю. Такие у нас, как кто-то сказал, херсонские степи. Природа очень похожа на херсонские степи. А я не могу удержаться, чтобы не зайти в эту траву. Акира. А ну-ка.
Глянь, сколько нор мышинок. Давай копай мышей. Копаешь там коробки, блин, на кровати. Ты забодал меня запутывать. Р. Вступила в свои законные права. Трава уже потихоньку начала прикладываться, изнеможенное лето. Ищи яблоко. Не хочешь? Как хочешь. Горящую траву, чтобы пламя не распространялось. Лезет зеленая молодая трава, как будто весна. Пойдем, пойдем. А ты думал, как твои рыжие сородичи преодолевают здесь препятствия? Come on. We lose our sound.